Кинокомпания Сашка Неваляшка Плюс и Алекс 4 икса. Презент. Я говорю, там, во-первых, там обрезать вот эту хуйню, она будет нормально закрываться. Вот в чем дело. Так. А так она хуёво закрываться, сами эти штучки. Ну эти штучки обрезать надо, ну и... Да, эти обрезать, а сами будут, они хорошо будут ходить, вот в чем дело. Костя пусть это все сделает, да? Пускай сделает, и там эти... И петли пусть переварит. Угу. Твоя Они брат. там, они запитывают. Не, ну мне понравилось, да, как он начал продавать гараж, расскажи еще раз. Да. А как Мой гараж начал продавать. И чего? А ты ему что говоришь? Я говорю, ты охуевший? Юрий Иванович продает, дядя Юра продает гараж. А я говорю, а какой хуй мой гараж за 3 года, который я заработал? Это Я вообще говорю, гараж. я говорю, Кость, ты куда лезешь-то? Да, да. Ты от меня. Я за 3 года вообще денег вообще отсюда не взял. Не рублюшки. Я вообще не рубля не Да. взял. Я оплатил этот гараж. Да. Ты тем более еще плюс ко всему ты... Вообще деньги, которые я здесь оставляю, у тебя на карте, я их не оплачиваю гараж вообще-то. Ну, если так, то да, если уж призадуматься-то. Да у меня деньги вообще-то, ты по-моему, мелочевка. Вот расскажи, что деньги. Деньги это что? Это бумага. Это бумага, А гараж это камень. это камень. А если камень ножницы бумаги, камень сильнее бумаги. Да. Значит что? Значит гараж лучше, чем деньги. Да. Я пенсия матери, да. А что я здесь зарабатываю, я оплачиваю гараж-то вообще-то. За 3 года я могу... Что будешь в гараже делать? А у меня я брату отдал, у меня все оттуда перевезу. Ну и хорошо. У меня машина там в А, ну питерскую машину надо. А Тёмину куда будешь ставить, которую Тёма твоя стоит? Вот я пить во второй гараж. Еще, через 3 года еще один гараж? Да? Нормально. Так скоро ты будешь владельцем всех гаражей. Зачем? Зачем ты хочешь от меня? Нет, это здорово. С тобой проще всех договориться. Ты можешь, во-первых, все перетащить туда. Я показываю, куда я запчасти, что-то на складах. Пока что. Пока как склад, я понял. Но я сделал за складом. То есть ты теперь владелец гаража? Да. Александр Скачков? Сашенька мой. Ну да. Ваш, а что? Ну знаешь, за 3 года заработал столько денег, что, блядь, охуительно. А куда мне деньги девать? А я не знаю, куда тебе их девать. У тебя так-то все есть. А у меня такой есть. Вот, да, что у тебя такое есть? Ну, у тебя все есть, да. У тебя все необходимое для жизни есть. На жизнь? Ты всегда сыт, всегда с сигаретами, всегда с алкоголем. сейчас. С алкоголем всегда, с элитным, дорогим. Сколько стоила, я забыл, эта бутылка рома? 20 тысяч косарей. 20. Баксов. Нифига себе. Балантайса литр. Я сейчас... Я на выходных я же взял себе еще взял. Ты что, думаешь, одна бутылка не была? Нет, я знаю, что раз ты уже раз пробовал. Если ты уже раз пробовал... Был, а другой... Вискарь. Какой виски был? Нет. Другой совсем. Какой? Бренди? Бренди? Да. За 20 косарей взял. За 20 косарей бренди? Ты что, задурел, что ли? Сколько, литруха, что ли? 2,5 литра, 1,5 литра. Обалдеть. Скажи, 2,5 дня пил. Офигеть. С бандитами опять? Какой? Я с двоюродным братом пил. А в баню с бандитами когда пойдешь? На следующей неделе. Через месяц пойду. В этом месяце. Я же каждый месяц скажу. А Ну чё? нахуй мне это надо. Вот это баня, нахуй мне это надо. Ладно, тебе с девочками подавай. У меня да. У меня элитная. Ви- Сланец. Я с медведем езжу. С Путиным не ездишь? Ну, нахуй мне надо. Я с Лехой езжу. Что мне делать? Тут Серега уходит, Попов. Ты тут охуел. Чего? Я уже папа опустил ногу. Сейчас здоровается. Я Андрюха опустил. Да, ладно. Да, и курю, да. Вся территория стала моя, ёпта. Это тоже твое уже? Да. Ты вот вообще красавец. Всегда ты? Что Андрюха-то съебал? Ты меня, Андрюха увидел. ты меня-то не выгонишь? А тебя, нахуя? Ты председатель, а нахуя мне это надо? По жизни вот это надо. Все, слава богу, я спокоен. Ты мне гаража даешь, который я убираю. Да? А тогда мне похуй. Отлично, вот этот расклад мне нравится. Я всегда говорил, Костя делает крыши мне. Остальное мне, знаешь, как-то похуй. А ты что же крышуешь тут? А я крышую. А. А я же говорю, со стороной сказать, на чем я зарабатываю, тебе это нахуй надо.